Что это у нас? Katana GF76. Ноутбучик 512 SSD-шка прикольная, Wi-Fi такой, какой-то миниатюрный, 2 планки памяти, непонятно поскольку. Этот чип, походу, MOSFET ничем не прикрыт. Тут даже есть отдельно на SATA. Батарейка небольшая, 53 ватт-часа. Из странного, вот эта крышка просто тяжеленная. Здесь алюминиевая эта штука над системой охлаждения, походу, как термотвод тоже работает. Она прислоняется к этим трубкам. Значит, крутил вентилятор сейчас. Вентиляторы, все болтики. Здесь была такая штанга. Странно, наверное, тоже прижимала как-то все это дело. Посмотрим, что под этим всем. Так, смотрим дальше. Отошло легко. Здесь пыли много. Здесь тоже. Тут все засрано. С этой стороны тоже прилично засрано. Забиты лесами соты. Не уверен, что у нас с термопастой. Это у нас получается, это процессор, это видеокарта. На процессоре еще она не каменная. На видеокарте уже каменная. На процессе еще жидкая. Что здесь? Ну, тут такое суховатое. На видушке видно, что уже все крошится. Ну, поменять 100% будет лучше. Здесь идут много термоинтерфейсов. Их я трогать не буду. У меня таких новых нету. И они идут без термопасты, поэтому просто аккуратно все обратно приклеим. Все не приклеим, а положим обратно. Ну, тут неплохо было бы. Они не разборные, не запаянные. Поэтому тут только этим обратным пылесосом. У меня есть такой дуйкой, в общем. Все это дело продуем. Термопасту поменяем. Тут нормально так. Не пожалели, положили. На видеокарте так себе получается. Ну, что нормально. Кристалл прихвачивал. Тут как-то почернение какое-то. Здесь вот на видеокарте прям отчетливо видно. Черненькая термопаста подгоревшая. На процессоре только в этом углу. Вот этот получается. Где он? Вот этот угол. Ну, так на самом процессоре ничего плохого не видно. Его надо почистить и посмотреть. Ну вот рабочий. Аккуратненько. Самое главное не поломать ничего. Аккуратненько все поменять и смыть, и все. Здесь что-то ножка какая-то искривленная. Что это за ножки? Так, решил продуть. Такой у меня есть интересный пылесос. Он хорошо так дует в обратную сторону, но на просвет плохо просвечивались радиаторы. Думаю, аккуратно сниму. И, конечно, и это еще я много выдул. Видно, что он прям был забит конкретно. Этот нормально двигается. Этот надо тоже. Этот маленький тоже был достаточно сильно забитый, видно. Вообще, о каком тепловом отводе может идти речь, если даже соты покрыты таким прям маслянистым пылевым сбором. В этой стороне тоже. Кулер полностью очистил. Все три радиатора. Эта чернота не отошла. Но это ничего страшного. Я ошибся. Это видеокарта, а это процессор.
Очищать старую термопасту металлической отверткой здесь очень опасно, так как здесь очень много резисторов или конденсаторов. Наверное, конденсаторов. Здесь ничего нету. Я сам кристалл очистил. Все, что тут по бокам, на скорость не влияет. Термопасту одну я брал, по-моему, с Алиэкспресс когда-то давно. Но она еще нормальная должна быть. Не помню дату производства. Но вот она, MX4. Должна быть нормально. Это я покупал уже в каком-то магазине. Какой-то ноунейм китайский. Помажем этой лучше. Плюс она в большей тюбике. Так, положили пасты. Не сильно жалея. Точнее, не жалея. Нормальная паста, мягкая. Излишки как раз повыдавливает по бокам. Прикручиваем все обратно. Видеокарта на 4 болтах. Процессор на 3. Видеокарта более горячая. На 3 теплотрубках. Ну, сейчас поставим крышку, включим. У меня нету доступа к этому ноутбуку. Потом уже друг будет проверять, насколько удалось все это дело. Интересно. Издавал ли он до моего ремонта такие звуки? Это даже не крутится, но, наверное, ему сейчас не нужно. Тут основной. Где-то он какую-то вибрацию ловит. Еще раз одно правило. Надо включать перед тем, как что-то разбирать. То, что он так вибрировал, это и была проблема у моего друга. Он сказал, что из-за этого он думал, что там что-то забилось, и он так вибрировал. Но, как оказалось, даже при чистке ничего нет. Я снял эту наклейку, там негде подлезть, чтобы его снять, разобрать или смазать. Поэтому надо будет по этому номеру искать новый вентилятор. Заодно можно посмотреть, новая термопаста таким жирненьким следом отпечаталась. Так, ну сейчас я его что-то второй раз разобрал. Включил, он сначала гудит. Но если он не будет сильно перегреваться, значит ему не будет команды очень высокие обороты на кулер подавать. Сейчас что-то он шумит, но не сильно. Ага, вот закрыл крышку, сразу начал. Сейчас вообще не крутится. Наверное, по понятным причинам он не шумит. Он его закрыл, возможно, он в слип ушел. Да, в слип ушел. Сейчас нормально крутится. Посмотрим. Да, сейчас обороты маленькие. Уже не гудит. Этот включается. Я звонил, спрашивал у Александра, он сказал, этот обычно, когда сильно нагревается, все подряд, только второй включается. Наверное, видно, он маленький, дополнительный. Так, получается видеокарта, и здесь, наверное, память видеокарты. Это процессор. Видеокарта и с этим связана. Видеокарта такая тепленькая, градусов 45, наверное. Процессор холоднее. Да, NVIDIA, конечно. Ничего там не происходит, уже процессор нормально нагрелся. Вот начал его ставить, и он в какой-то позиции, видать, где-то уже, наверное, направляющая, или там не шарикоподшипники, там, походу, на втулках, видать, сношено. И уже все, уже начинает шуметь. Ну да, тут новый надо заказывать, тут его смазывать, мне кажется,
Он не разборной, чего там. Не знаю даже, как туда иголкой подлезть, чтобы что-то смазать.